Здравствуйте, сегодня я хочу решить одну проблему. Уже второй день у меня случается вот такая беда. Стреляю, и после пару магазинов оно больше не стреляет. Начинает в самом начале стрелять без пуль, а потом хоп-хоп, и просто как вот такой звук. И все. Сейчас демонстрирую. Все. Ну, конечно, нельзя проводить еще и еще. Таким образом ты ломаешь там шестеренки и много чего. Так что сначала разберем его. Итак, только очистил. И этого, мне кажется, хватает. Спускаем и вытаскиваем. Обычный гирбокс от компании Ace Crane. Теперь дальше начинаем разборку корпуса.
Теперь надо быть осторожно, потому что вот здесь видно, что пружина прям прижата. Я когда открою, пружина улетит. Проблема уже понятна тебе? Просто-напросто открутился. Как видите, проблема была в головке поршня. Она просто откручивается во время того, как начинает играться, стрелять, и оно таким образом откручивается. Я думал, ладно, вдруг это проблема в нем. Я взял его целиком, поменял, поставил новую, но то же самое. И я понял, что что-то надо решить. Сначала думал, типа, клеем намазать, но это, конечно, неэффективно. Все-таки клей будет греться и заполняться в другие места, а это никому и не нужно здесь. Поэтому меня посоветовали, что лучше делать. И это мы с вами сделаем. Теперь будем мазать вот эту часть. Вот, видно? Вот эта часть. Будем мазать и внутреннюю часть. Готово. Я снова смазать не буду шестеренкой и, конечно, сам цилиндр. Потому что у цилиндра, например, другая смазка, ну, белая или прозрачная. А у шестеренок чаще всего там, ну, коричневая, типа черная. Это покажу в другом видео. Ну, если еще и напишите и подпишитесь, будет очень хорошо.
Можно вот это просто подкрутить и аккумулятор подключить, чтобы проверить, как работает. Работает система, все, можно просто собрать. И вот теперь последний штык. Всегда надо поодиночке в конце стрелять, чтобы пружина не была прижата.